Привет! Меня зовут Андрю Стапинас, и вы смотрите программу «Держитесь там». И сейчас я вам покажу, откуда планировалась атака на Беларусь. Нет, это будет актуальная повестка мира из уст бравого латыша с таким мягким эстонским акцентом из студии в Вильнюсе. Ну да ладно. Я литовец. А мы, хоть и неторопливые, но когда надо, мы можем быть быстрее и смелее всех. Литовцы первые вышли из Советского Союза, первые отказались от российского газа, одни из первых запретили георгиевские ленточки или колорадки, как называют их у нас. Ну а в далеком 2017-м мы были одни из первых, кто сделал научные открытия, что Мария Захарова та еще тварь и мразь. С большой Z. За это в 18-м Россия меня, бедненького, сделала невъездным. А вот папу Джо Байдена только в 22-м. Так что я терплю и скучаю по солнечному Магадану уже 4 года. Вот и наша программа. Терпела, иногда так высказывалась, но по большему счету молчала. Но больше молчать и терпеть не хотим. По всяком случае, пока русский мир желает повторить и шагает по независимым странам. Так теперь каждое воскресенье смотрите нас на YouTube. Ну а помимо еженедельных выпусков «Держитесь там» со мной, литовцем, и с украинкой Кариной нас ждут интересные интервью, аналитика, анатомия задницы российской пропаганды в программе «Деконструкция» и ежедневный выпуск сатирических и грустно-смешных новостей под названием «Вот такие дела». Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайк, пишите в комментариях, как вы скучали, если вы, конечно, нормальный человек, или пишите, что я нацик натовский и американская шкура, если вы кремлебот. И поехали, погнали! Такушки, наша программа выходит в православную Пасху. Ну, как говорится, не будем гундеть и тянуть Кирилла за пасхальные яйца. Начнем. Так повелось, что РПЦ давно уж расшифровывается как «Россия, Путин, царь». Православие свелось именно к этому – искать библейские оправдания действиям урода Путина. В связи с этим 10 заповедей РПЦ сейчас выглядят так. Да не будет у тебя президентов иных, не сотвори себе кумира, кроме Путина, не произнеси имя Навального без причины и с ней. 6 дней работай, а по воскресеньям смотри вечер с Владимиром Соловьевым. Произноси ложные свидетельства, если ты пропагандист. Почитай отца своего и мать свою. Если они не иноагенты, тогда сдавай их ФСБ. И дальше. При любодействии на яхтах своих возжелай территории ближнего своего. Укради стиральную машину. Убей в себе все человеческое. Аминь. Ну и поскольку вы возглавляете, Владимир Васильевич, Росгвардию, то я хотел бы, чтобы этот образ именно был в рядах Росгвардии Российской Федерации. Ваше Святейшество, благодарю вас за этот дар. Хочу пожелать вам многие лета во славу трудов ваших. И хочу довести до вас и до всех присутствующих здесь прихожан о том, что войска Национальной гвардии совместно с вооруженными силами Российской Федерации выполняют все поставленные задачи в ходе этой военной контроперации. Вот, икона для Нацгвардии. Видимо, в России военные должны не маршировать, а вести крестный ход. Ну, а честь отдавать 2 перстами. Многие люди, политологи и аналитики пытаются понять, зачем России и Путину эта война? И почему это безумие поддерживает церковь? Ответ очень простой. Он таится в 7 смертных грехах. Напомню, гордыня, зависть, гнев, лень, алчность, чревоугодие и похоть. Но, ребят, на дворе 22 год.
это не грехи. Это причины так называемой спецоперации, которую мы в Литве называем войной очень больного лоха асоциала, сокращенно ВОБЛА. Не ВОБЛЯ. Война очень больного лоха истерика асоциала. Это совсем другое дело. 7 причин, еще мелкие желания рашистської армії в виде бытовой техники і трусов. Слухайте, заїжджали додому ще раз, вже було трохи більше часу, треба було все передивитись, чи нема ніяких замінувань. Вибачте, я не знаю, як вам це сказати. Коротше, ті москальські російські солдати, вони порушили всі можливі конвенції. Фу, як же це вам сказати? Коротше, вони вкрали всі мої труси. Ой, ну что за ерунду ты тут несешь, натовский литовец, скажут мне некоторые. А вы посмотрите новости, фото и видео из Бучи, Бородянки, Ирпени, Мариуполя и многих других украинских городов. И у вас есть еще сомнения? Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Да ладно, хватит о грустном, переходим к праздничному. Как говорят мои ребята, не яйца красят человека, а человек яйца. Украинцы уже показали всему миру, у кого они самые прочные. Остальным же приходится красить в яркие цвета, чтобы хоть как-то обозначить их наличие. Как говорится, ищите, ищите, должны быть. В Европе сложнее всего приходится Эммануэлю Макрону, которого Зеленский пригласил в Киев, но у Эммануэля в планах визит отсутствует. Дело в том, что с каждым новым звонком в Кремль яиц у Эммануэля становится все меньше и меньше. Но яйца все-таки есть. Макрон ведь лично встречался с Путиным. Правда, за таким громадным пасхальным столом твои яйца, конечно, выглядят меньше. А президент Германии собирался приехать в Украину, но поскольку он не держит яйца в одной корзине с европейскими лидерами и долго заигрывал и строил Северный поток с российской корзиной. Вот и в радушном приеме Киев ему взял, да отказал. Кстати, Пасха – это же не только про яйца, это еще и про вербу. Есть такая традиция – вербное воскресенье бить человека веточкой вербы. Ну, наверняка вы видели этот мем, но все же. Не я бью, верба бия. А теперь давайте про актуальных новостях недели. И я начну с шок-контента. Да, я в шоке. Я думал, что агрессор в этой войне Россия, а Украина только защищается. Но вот, с горячей ленты новостей. Информационные агентства сообщают, что украинская авиация массированно бомбила российские города. Общественности предоставлены фотографии, смотрите, украинских зверств и разрушений российских поселений. Я их тоже видел. Пожалуйста, посмотрите. Вот так выглядит Омск после удара украинских ракет. Вот здесь Мурманск, жители которого не ожидали ничего плохого. Вот что осталось от жемчужины Сибири Читы. Даже слезы наворачиваются. Даже видео есть. Мы русские, мы русские, мы русские. Такими нас и надо принимать. Мы русские, мы русские, мы русские.
Мы русские, о чем еще мечтать? Это да. Еще новое. Ну, здесь, да. Ну, я понял. Еще более горячая информация. Значит, агентство приносит свои извинения. Украина не бомбила российские города. Оказывается, они просто так всегда выглядят. Ну а дальше об арестованном олигархе. На защиту Виктора Медведчука, который уже выиграл приз зрительских симпатий в конкурсе «Младший лейтенант, парень постарел, но так и не выслужился», стал совершенно неожиданный персонаж. Это запрещенная в Литве организация под названием «Филипп Киркоров». А вот вы скажете: «Андрюс, это же не организация, дурачок, это человек». На что я отвечу: для того, чтобы таскать его перья, нужна целая организация. Вот Бедросович выпустил пост у себя в Инстаграме, в котором обратился с просьбой освободить Виктора. И даже хэштеги расставил: «Спасите Виктора». Ну, решетка — это совершенно правильно. А вот лозунг мог бы быть и другим. Например, не «Save Виктор», а «Виктор Putin's slave», что более отражало его позицию. Во всех смыслах этого слова позицию. Как оказалось, жена Медведчука Оксана Марченко – подруга Киркорова. И, судя по последним ее обращениям, фантазии у нее не меньше, чем у российского поп-короля. Вы хорошо знаете, сколько военнопленных спас Виктор в прямом смысле этого слова. Не знаю, видели вы кадры или нет, когда он шел по минному полю. Он сам вел этих людей по минному полю ночью. И этих людей тысячи. Боже, яке кончене. Медведчук на неделе попросил Путина и Зеленского обменять его на защитников Мариуполя и жителей. На что ответ нашелся в песнях Филиппа. Мне не жаль тебя, мне жаль этот вечер, сердца больше нет. Любить больше нечем. И мы вообще разгребли творчество Киркорова и нашли несколько песен, которые могли бы реально помочь в этой ситуации. Ну, не фактически, так хотя бы морально. Итак, топ песен Киркорова в защиту Медведчука. На третьем месте нашего хит-парада песня «Влюбленный и безумно одинокий». Она полностью отражает ситуацию с Виктором. Человек всей душой любит Россию, а она его бросила и не собирается спасать. А русские своих не бросают. Но если только ты не кум Путина и не российский солдат. На втором месте песня «Я поднимаю свой бокал и прощаюсь с золотыми вагонами, имуществом и свободой». Помянем, не чокаясь. И почетное первое место занимает песня, ну, конечно, «Я за тебя умру». А это, видимо, знаменитая русская идея, когда ты умираешь за Россию, а она тебя даже не признает. Посмотри в глаза мне, я не лгу, и скажи, я за тебя умру. Только бы ты знала, что никто тебя не любит так, как я люблю. Я умру, и глаза не скажут, я умру. А далее давайте обсудим новое стратегическое оружие России массового унижения – ТикТок, войска Чечни. Туда надо, туда, вот сюда. Ты умираешь. Дай, подойди, дай сюда. Туда не надо, блядь. Дай, вот сюда надо, вот, туда, ты вообще. هذا هو قسم دليش ترانسبورت سيس زبيرين
Это новая, уникальная разработка. Спецподразделение с обновленным составом, не имеющее аналогов в мире. Лейтенант, прапорщик, рядовой, а еще оператор, режиссер-постановщик, монтажер, специалист по костюмам, постановщик танцев и СМСщик. И все они брошены на борьбу со светофорами и пустыми улицами. За лайки и просмотры. И все это во главе с генерал-дон-лейтенантом, сокращенно Гендон или Донлей или Гейлей, ну вообще не меняет, с Рамзаном Кадыровым. Баскетбол моя жизнь, баскетбол моя игра. С баскетболом мы вместе, с баскетболом навсегда. Баскетбол моя жизнь, баскетбол моя игра. С баскетболом мы вместе, с баскетболом навсегда. Ну, я как литовец, я немножко понимаю в баскетболе. И я скажу вам честно, это не баскетбол. Нет, это не баскетбол. Это недобросбол. Или пинай-нога-бол. Или, может, понты хотел кинуть, не получилось бол. Но точно не баскетбол. Простите мой литовский, но пиздобол этот Кадыров, как и его армия. Кадыров, кстати, заинтересовал наших литовских ученых из физико-аморфного квантового института. Там же и юристы подключились, изучающие Кадырова. Даже сокращение придумал. Fuck you, Кадыров. А заинтересовались ним, так как Рамзан единственный человек, который находится сразу в нескольких состояниях. То он находится в Украине, то он снова в Грозном. Вот так вот, туды-сюды обратно, и прозвали Кадыров Шрёдингер. По видео в ТикТоке он как бы в Украине, но одновременно его как бы там нет. Магия, скажете вы. Монтаж, отвечу я. Конечно, надо бы его по правде в ящик засунуть, чтобы он действительно побывал в суперпозиции. И жив, и мертв одновременно. Но тогда кто нас будет радовать патриотическими речами? Правильным и да, ни слова не могу назвать, но... А теперь к нашей рубрике «Арест недели». В Иваново задержали активиста Михаила Гусева, который вышел на одиночный пикет с плакатом, состоящим из звезд. Вот. В ответ на жалобу Михаила российский суд, самый справедливый суд в мире, разъяснил, что эти звезды напоминают лозунг «Нет войне». Поэтому и арест Михаила обоснован. Ну, грубо говоря, суду жалобы Михаила оказались до звезды. И у нас есть наше литовское обращение к российскому суду. Вот. Ну, пусть догадывается, а что я имею в виду. Тем временем мэр Москвы Сергей Собянин успокоил москвичей, потерявших работу из-за санкций. Им предложат работу в центрах госуслуг, летних павильонах и московских парках. Как будет хорошо! Я так и представляю. Вчера ты был топ-менеджером Макдональдса, сегодня будешь продавать мороженое в парке. Занимал должность в Карлсберг, теперь будешь подбирать бутылки. Работал в российском отделении Netflix, ну, сможешь, сидя на лавочке, пересказывать людям все самое интересное. Карьерная лестница в России сейчас больше похожа на сливную трубу. Как гласит новороссийская поговорка, от тюрьмы и низкооплачиваемой работы не зарекайся. Но в принципе все окей. Пусть, дорогие мои москвичи, занимаются общественными работами с наказанием авансом. Все равно получат за что-то. Ну а лидер всегда должен служить подчиненным примером. Мы ждем от Владимира Путина такого же карьерного скачка от президента до подсудимого в Гааге. А еще в Москве сняли указатель на гостиницу «Украина». Так сказать, денацифицировали гостиницу. Можно докладывать Путину об успехах.
Я подозреваю, что указатель сняли, чтобы во время парада 9 мая бравые вояки не начали стрелять в указанном направлении по гостям гостиницы. Еще одна новость из российского космоса. Роскосмос и компания ДНК выпустил свою собственную линию одежды. Куртки, штаны, майки и так далее. Ну, согласитесь, красивая идея. Санкции давят, из-за них ты не можешь летать, зато можешь провести вестибулярные тренировки своих граждан, не выходя в открытый космос. Но есть несколько нюансов, на которых надо обратить внимание. Во-первых, одежда Роскосмоса сильно похожа на коллаборацию НАСА и Balenciaga. На что Рогозин, наверное, ответит: ну, а Путин похож на Джеймса Бонда, ну и что? И действительно, внешне ВВП похож на Дэниеля Крейга. Ну, только в последней части Бонд погибает, а Путина все ждут. И также гадают, кто продолжит этот сериал. Ну, тут и про Бонда, и про Путина. Хотя, если так уж рассуждать, конечно, Путин похож и на Добби. И, судя по всему, носок он почему-то ищет в Украине. Во-вторых, до космической одежды бренд ДНК создавал совместные коллекции с Союзмультфильмом и Смешариками. И российская космическая программа вместе с Дмитрием Рогозиным отлично эту линейку дополняет. Чебурашка, Каркарыч и Рогозич. А теперь рубрика «Блокировка недели». Что российские власти отменили и что заблокировали. Под раздачу попал мультфильм «Сокровища затонувших кораблей» 1973 года. Теперь мультфильм на YouTube заблокирован для россиян, так как герои мультфильма советские пионеры находят затонувший эсминец с подозрительной символикой. Затонувший корабль. Вот она, пиратская посудина. Все ясно. Фашистский эсминец. Откуда ты знаешь? Читал. Фашистские эсминцы обозначались буквой Z. Мы проанализировали и предлагаем к блокировке еще ряд мультфильмов, так как они порочат честь и достоинство российской власти, федерации и россиян. Во-первых, убираем мультфильм «Летучий корабль», так как герой мультфильма «Водяной» живет в болоте и с ним никто не хочет водиться, что является явным намеком на российского президента и Российскую Федерацию. Во-вторых, нужно заблокировать все мультфильмы о коте Леопольде. Его призыв полностью не совпадает с задачами спецопераций. Нужно грабить, насиловать и убивать, а не жить дружно. Ну и в завершении, конечно, нужно заблокировать всю серию мультфильмов про казаков, так как идея о том, что смелые, бодрые и веселые украинцы ничего не боятся и справляются с любыми трудностями, дискредитирует пропаганду Кремля. И завершает сегодняшний выпуск видео недели. Тут и объяснять ничего не надо. Все и так понятно, голубчики. На этом все. Держитесь там. Слава Украине! Героям слава! До следующей недели с Кариной. Пока!